После холода и мороза было любо мне погреться у огня. Там за сердцем я не уследила, его украли у меня. Новогодний праздник длится пышно, влажные стебли новогодних роз, а в душе моей уже не слышно трепетания стрекоз. Ах, нетрудно угадать мне вора, я его узнала по глазам, только страшно так, что скоро-скоро он вернет свою добычу сам.